Святой Карат, да хранит меня свет твой. Ты ведет мудрость твоя. Во кромешной тьме вступаю, душу мою ко свету направь. Святой Карат, да хранит меня свет твой. Да ведет мудрость твоя. Тихо! Во кромешной тьме... Закрой пасть! Учуяли? Бежим! Беги, давай, беги! Тоже сейчас помрет! На кой он тебе вообще сдался? Увидишь. Святой Карат, да хранит меня свет твой. Да ведет. Эй, мудрость. На меня смотри! Все наше золото за той дверью. Нет, нет, я пришел сюда ради... знаний. Бегут! Знаю. Сюда иди! Давай, сними печать. Открой дверь! О, пречистый свет. Втроем они придут. Район, тут твой путь. Открой. Кровь укажет. Это какая-то бессмыслица. Кровь. Кровь. Кровь это ключ. Кровь это ключ! Что? Тут еще двое! Скорее! Идите! Я задержу их! Но! Так, тут написано, кровь покорных должна... А, чтоб тебя! Ха! Сработало! Но он же там... Он уже не желез. Ну и нечего ныть. На троих делить-то оно всяко лучше. Золото точно где-то здесь. Считай. Втроем они придут. Втроем твой путь откроют. И кровь покорных... Славься, славься, творец, славься, дочь, о, нет, нет, нет. Есть что про золото? Что там дальше? Это молитва, это ритуал, такое нельзя говорить. Хорош врать! Пошли сюда за кладом! Что это за место? Я не знаю. Может быть, это храм. Или склеп, это или... Это врата. А кровь — это ключ. Thank you.
хранит меня свету. Ты ведь от мудрости. Вы, конечно, тебе ступаю. Душу мою к свету набрать. Из глубин бездны грядет твое избавление. Втроем они придут. Втроем твой путь откроют. И кровь покорных. Приведет тебя домой. Встань. Святой Граал, да хранит меня святой. Да ведет мудрость твоя в окромешке. Открой глаза. Да хранит меня свет. Да хранит меня свет. Да хранит меня свет. Да хранит меня свет. Здесь нет света. Ты шел во тьму ради знаний. Да. И все эти знания здесь. Покорись. Прочти слова. Позови ее. Втроем они придут. Втроем твой путь откроют. И кровь покорных приведет тебя домой. Вечная Матерь, спаси нас. Continues to haunt me, old friend. It always starts with a journey to a distant land. There I find a city in flames, streets choked with corpses, unthinkable destruction. I witness senseless slaughter, brother against brother, pure hatred. And then executions, agony, suffering surrounded me until my turn comes. They burn my eyes, break my bones. I awaken in terror. There's no one left to stand against them.